Я узнал, будучи еще в заводе, я узнал, что мама в плену, командир нашего подразделения. Ну, у него была возможность выйти там, где был интернет, где Старлин был. И он прогружал периодические новости. И он пришел в подразделение к нам и говорит, а ну посмотри, одна фамилица или родственник. Я смотрю, а ее уже фотографировала та сторона задержанную, попавшую в плен. Она в плен попала с завода Ильича, тоже военнослужащая, по контракту была. Скляров Алексей Александрович, э, участник обороны, защиты города Мариуполя. Вместе с, с бойцами бригады АЗОВ уже непосредственно принимал участие в защите брат родной у меня младший, тоже военнослужащий, тоже принимал участие в защите Мариуполя. Связи, ну, пока связь была в Мариуполе, мы еще связь поддерживали, я, мама и брат. После где-то двух-трех недель боев, когда связь пропала, с матерью связь тоже пропала, я не знал, где она, что она, живая, не живая, ну, вообще ничего не знал. Но. С женой, мы познакомились еще до полномасштабной войны. Мы планировали пожениться до войны, но война немного изменила наши планы. Настолько э, катастрофическая была ситуация в этом Азовстале, что я думала, вот каждый бах, который я слышала, я думала, что все, его уже нет, уже живых. И тут раз звоночек от него, со мной все хорошо. Я, слава богу, но очень долго сидела, очень долго ждала. А с братом два раза в заводе Азовсталь пересекался с ним, да. Я с ним ну, просто чудом случайно пересекся. В один из дней мы приехали с города, именно с боевых, в завод заехали. Я смотрю, выгружаются, смотрю, брат мой выгружается, да, с КАМАЗа. И вот так вот мы с ним встретились, обнялись, поцеловались. А на месте, понятно, никто не сидел. Все постоянно где-то двигались, где-то ездили, где-то что-то делали, выполняли работу свою. И еще один раз я с ним увиделся. После этого я в один прекрасный момент приехал там, где он базировался, а от того места уже ничего живого нет. Уже просто оно там выгоревшее все разбомблено было. Брату чудом повезло. У них да, у них была такая позиция, что их отрезали от города. И ну, полями, полями, полями они выходили на подконтрольную Украине территорию. Так и вышли. Просто тяжело очень смотреть, как твой город полностью разрушен, в котором ты ну, вырос. Я обычно не выходила просто с дома. А так, чтобы выйти куда-то за какими-то там продуктами, либо за водой, то же самое, то очень много трупов было, очень много. И этот ужасный запах мне муж всегда говорит, трупы пахнут соленой карамелью, когда вот поджарены, ну, не поджаренные, как сгоревшие. И да, действительно так. Ты идешь и чувствуешь запах соленой карамели, паленой. Ну, да, такое было. Тяжело учить. Связь как пропала, я больше не знаю, где она, что она была. Я уже узнал, когда вышел с плена освободился. Мирополя находилась с начала войны и около полугода. Ну, то, что повлекло мою сейчас болезнь, это, ну, контузии, две травмы головы. Один раз меня привалило стеной, а второй раз э, просто очень сильно рядом со мной разорвался снаряд, прям максимально близко, и что-то тяжелое, что-то ударило мне сильно по голове. Как показывала потом в госпитале, у меня затемнение в головной коре, то бишь было кровоизлияние, четыре кровоизлияния. И оно теперь как с густыми, ну, если, как сказать, своими словами, у меня пошло отмирание, отмирание клеток головного мозга. Еще на позиции, ну, оно, понимаете. Когда я, я просто не понимал, что это какая-то травма меня в чувство привели, ну, ну да, тошнит, да, болит голова, да, там кровь с ушей с носа, ну там дали отдохнуть, посидел, ну что, ну вроде нормально, готов, готов, и дальше, ну занимались да работой своей, да. После выступления президента нашего, когда он сказал, что военным путем мы не можем деоккупировать Мариуполь, мы не можем пробраться к нашим защитникам. И мы поняли, что все, мы отсюда просто так не выйдем. Я каждый, каждый обмен, я думала, что вот-вот, вот-вот, и я его увижу, я его услышу, я его поцелую, обниму, каждый обмен. Его обменяли с 31 на 1 декабря, это был самый замечательный подарок на Новый год. Я знал, номер телефона ее наизусть, дальше же телефон сразу позвонить. Я позвонил ей, она сказала, что я в Одессе с братом своим, брат живой. Да, я говорю ама за маму, что мама тоже, ее обменяли, она говорит, все хорошо, все нормально. Рассказали, рассказала она, где кто сейчас, ну, я уже отлегло от сердца. Честно, мне хотелось плакать, когда я его увидела, он был очень худой уезжал 109 килограмм, вернулся 69 килограмм. Очень сильно похудел. Смотреть было страшно. Хотелось обнять, хотелось накормить его побольше, чтобы он быстрее поправился. Но откормили, поправился. Слава Богу, осталось только потянуть здоровье. Десять месяцев я по госпиталям разным. Меня то в один госпиталь отправят, то в другой. Там не могут помочь меня в третий. Я очень долго восстанавливал речь прям очень долго. Я почти два года восстанавливал речь. Я поначалу и заикался, и, и тянул сильно слова. У меня неразборчивая речь была. Очень долго реабилитация проходила. И мы сыграли свадьбу сразу же. Детки долго не получалось у нас деток завести, да, забеременеть. Ну, Бог дал Опа, мы не сами. А тоже, ваша новая квартира, проходьте. <laughs> класс, класс. Ну, тогда всем семейством. Класс. Вау. Класс. Мы пришли на УЗИ и начали делать УЗИ. И доктор говорит, вот один эмбриончик, говорит, видите, а папа Леша. Говорит, да, да, вижу. он раз так ушел. А доктор говорит, куда ты пошел? Говорит, иди сюда. Я говорю, ну что-то, может, не досмотрел. <laughs> ну, может, еще что-то сказать хочет. Говорит, ты увидел ребеночка? Я говорю, да. Говорит, смотри, а вот второй ребеночек. Старшую назвали э, Валерия, а младшую София. <laughs> как? Ну, не у меня в роду двое ни у кого не было, ни у жены в роду двое никого не было. Так двойня. Ну, Бог распорядился, так дал. Я сначала обрадовалась, а потом у меня паника, а как я буду справляться, а что я буду делать. Ну, будем справляться как-то будем. Ну да, сказали, ну что, ждем вас за третьим ребенком, да? за мальчиком. <говорит> Блин, вообще круто. Своя кухня, своя спальня, <говорит> <говорит> своя уборная, все свое. Класс. С момента того, как покинули мы Мариуполь, к сожалению, мы мечтали о ванной. А в ванной а это, душой, да? да, класс, крутяк. Найнеймовірніше вручення квартири. Oh. Я вам передаю сертифікат від вашої квартири, від Рената Ахметова. Я вам дуже дякую за все і передаю його вдячність. Ми правда-правда-правда Дуже сподіваємося, що у вас дуже добре. Я не знаю, як її рукою візьмете, але якось отак. обережно тільки. Дякую, велике Ренату Леонідовичу за цю підтримку, за цей подарунок, за цей. новый квиток в життя с нашими детками. Дякую вам велике. Что планируете делать? Ну, сейчас еще пока лечение, еще пока реабилитация. Вообще в мечтах у меня открыть кондитерский магазин либо кондитерский цех. Mm -hmm. Людям немножко сладости в эту жизнь принести. Серти застали, Стали разом с Доктегом Американским будет специальный еще а, до своей справы И там mm -hmm. практику как будет проходить а, mm -hmm. да, в разных закладах кондитерских. В 24-м году Ринат Ахметов решил продолжить идеальный Серти Азов Стали. І цього року так само працює шість програм Азовсталі». Одна з них це програма вдома. Ми сьогодні у прекрасної родини в Одесі, яка отримує квартиру. І ось ця можливість віддячити людям, які здійснили подвиг, які продовжують жити, які народжують життя. Ми будуємо своє життя. І для нас найкращий приклад це оборонці, які... Прагнуть досягають, народжують дітей, і я глибоко переконана, що ми з нашими героями ще зустрінемось, тому що є прекрасні величезні плани про своє майбутнє, про можливу справу. В якій серця Азовсталі таки ж допомагатиме. Мені підказали, що у всі проекта Серця Завсталь Азовсталі буде в скором часі тренінг, учоба, і кондитерське направлення там теж буде. И поэтому будем держать связь сердцем и